Добровольцы с оружием, с которыми общался президент Владимир Зеленский в Золотом Луганской области, находятся в зоне операции объединенных сил нелегально. Об этом сообщает в Facebook пресс-центр операции объединенных сил. В пресс-центре заявили, что добровольцы не являются представителями каких-либо силовых ведомств или военных сил Украины. В ведомстве напомнили, что в законе про операцию Объединенных сил четко определены категории людей, которые могут находиться в районе проведения операции Объединенных сил с оружием. Люди, которые общались с Зеленским, не относятся ни к одной из этих категорий и находятся в золотом с оружием нелегально, нарушая указанный закон.